А тут у нас копают. По всей видимости, канализацию делают. А может быть, еще что-то интересное. Погода просто замечательная. В общем, стройка кипит. Вот на самокате в деревне хорошо. Вообще. И тоже рассчитывайте, если у вас постоянно будет нагружена линия какая-то, скажем, более 1 киловатта, то кидайте ее отдельно, прямо. Если, значит, это бывает редко, или там раз в год, или там включается-выключается, то можно добавить как бы еще, то есть до 2,5 киловатт еще что-то туда. В данном случае у нас микроволновка, она работает максимум 10 минут. И какой-нибудь чайник еще можно включить, значит ее можно нагрузить на эти линии. Холодильник где-то, ну, максимум 50-250 ватт, это не нагрузка. Поэтому берите из расчета того, как у вас нагружаться будет. Если там радиатор стоит, тогда сразу кидается на 2,5. Потому что сегодня радиатор вы поставите на 500 ватт, а завтра на 4 киловатта. И у вас будет вышибать автомат и гореть проводка. Например, у меня логика всегда такая была, да и не только у меня, у многих электриков, что коричневый это всегда фаза. Черным это 2-я фаза. И серый это 3-я фаза. Но если даже вы перепутали провода, все равно, чтобы другие понимали, коричневый всегда это будет фаза. Потому что есть двухжильные провода, у них коричневый и синий. Бывает, что черный и синий. Синий это значит, что 0. Зеленый, что защитное заземление. Ну, здесь будет так, что это фаза. Черная это будет 0, серая это будет защитное заземление. Ну, такая логика. То есть 1, 2, 3. Бывают провода, что нету коричневого. Тогда логика считается с черного. Посмотрим. Может быть, смогу я этим. Да нет, видно, кабель свежий был. Сейчас он старый какой-то, и более-менее я могу работать своей любимой защищалкой, которая ничего не портит. Ну, здесь может быть не розетка будет, а будет просто эта крышка стоять и заходить провод какой-то. А может быть будет розетка, не знаю. Посмотрим. Поэтому я сейчас петлю сделаю такую. Там пусто. Так, ну все, вроде бы. Сюда будут ставить сетку. Я провода сейчас все замурую, чтобы они не раздражали маляров. Так что я думаю, что сегодня тоже много полезных советов у вас, ребята. Будем потихонечку так рассказывать и раскрывать секреты электрики инсталляционной, чтобы были крутыми ребятами
Так, теперь нам надо с этим разобраться. Но с этим я уже помню, что здесь было сделано. Здесь идет шлейф сюда. И если в ванне надо будет розетку, тогда здесь в этой коммутируется розетка в шлейф, розетка в ванне. То есть кабель заходит сюда и отсюда там спускается. Видите, как я защищаю, я не тяну, а пальцем толкаю. Тогда он легко отходит изоляцию с провода. Так, это у нас входящий кабель. Используем вакуум-клеммы. И где-то еще одна упала. И все это будет в длинной коробке коммутироваться, ребята. Так, и еще нам надо провода, которые у нас будут... еще сюда. Давайте еще вдуем. Подрезаем. Ну, где-то 10 миллиметров, чтобы был кончик. И таким путем двигаемся. Если вам, допустим, нужно вытащить провод, то крутите вот так и тянете провод. Но желательно потом немножко подрезать, чтобы он, когда вы будете всовывать, на новую вакуум-клемму. Вообще мы делаем так на новой стройке, что мы вообще меняем. Если что-то не так, мы вот другие вакуум-клеммы берем. И все это будет в розетке, ребята, скоммутировано. Так, еще сюда надо провода. Для этого возьмем кусок какой-нибудь. Это у нас не провод. Это у нас 1,5, а нам надо 2,5 кусочка. Вот он. Как раз. С этими осторожно надо будет, они не подходят для этого кабеля, они можно запросто попортить изоляцию. Поэтому я делаю только надрез с теми, а этими уже все остальное.
Ну и вот так вот мы сейчас скоммутируем там. Вот здесь будет выходить еще розетка. Давайте опять. Как правило, я подсоединяю сначала фазовый провод, а потом все остальные. Потом подсоединяю 0. И потом уже земляной. Ну, это обычная логика, не только у меня. Ну вот теперь это можно туда запрятать. Все. И продолжать коммутацию других проводов. То есть, видите, очень много места. Достаточно для того, чтобы сюда всунуть все что угодно. И при желании можно опять это все вытащить. И обратно переделать. Так, теперь у нас коммутация. Это у нас будет что? Это у нас будет розетка на подсветку. Здесь будет у нас выходить вытяжка. Вытяжка будет выходить. То есть это тоже должно быть все на одной линии. Тут можно как бы сразу догадаться с этим делом всем. Так, и засовываем провод. Здесь тоже большая мы коробку поставили. Очень хорошо, очень хорошо. Это сколько у меня? Раз, два, три, четыре. В общем, куча кабелей. И это у нас выход. А почему? Вот этот у нас тут фазовый. Теперь тоже все это спрячем. Разберемся с кабелями на 1,5. Буду тоже сейчас прозванивать. Они тоже должны все соединиться вместе. Да. Так. И я почему говорю, потому что кабель какой-то стали тонкий делать, и моего резака не хватает, чтобы снять изоляцию. Тут сейчас мне повезло просто. Так. Но это лучше так мучиться, чем делать другой какой-то, который может повредить кабель. Это, я думаю, любому балбесу понятно. Сейчас мы найдем все быстренько кабеля. Один идет точно на щит. Вот там искать бесполезно сейчас. Значит, будем искать отсюда. Так, берем наш кабель трекер, передатчик. Здесь еще такая ерунда получилась, что у ребят не было правильной маркировки, и они сунули вексельный кабель сюда. То есть, видите, у него черный, серый и коричневый цвета проводов. Ну, будем искать, где он у нас появляется. Непонятно, где он у нас появляется.
Ну вот моментально нашел. Так что это у нас вытяжка. Теперь сюда сунем. Сюда сунем генератор. Так, эти вместе. И получается, этот у нас идет на щит. Давайте проверим тоже. Они не будут здесь выходить, они просто коммутироваться тут будут. Давайте коричневый, серенький. Пойдем посмотрим. Правильно ли я думаю или нет. И сразу нашел. Уменьшим чувствительность. Нигде больше не звенит. Ну вот, как просто все мы находим с вами сегодня. Этот, значит, идет к щиту. Эти два между собой. И между собой. Делаем. Выключаем. Эта штука нам не нужна. Это тоже нам не нужна, она уже свое дело сделала для этой комнаты. Ну, подрезаем, соединяем по цветам. Мы можем это вытащить и эти первые как бы скоммутировать, туда поставить. Так, значит, у нас будет серый, вот у нас будет как земляной, значит тогда, ну тут все равно просто берем, соединяем, слишком длинная. Все их вместе. И этот вместе. Это вообще длинный какой-то. Так, фаза есть у нас. Это черный будет 0. Я говорю, зачем такой кабель-то купили? Потом это все кабеля красить-то надо, это как-то и потом кембрики на них одевать. Потому что если инспекция увидит это дело, она скажет: вы что, ребята, вообще с ума посходили? Так нельзя. Ну, тут тоже такое дело. Народ покупает, что оно дешевле. Вот. Уже он потом народ думает, что правильно, неправильно.
Купил, не посмотрел, а потом бац. Я говорю, да ты не тот кабель купил. Ну, ничего страшного. И я тут на такую вагоклемму старого образца поставлю. Так, теперь давайте будем загонять их. Ну, эти провода, они легко обогнутся. Тут ничего сложного нету в них. Сразу поставлю. То есть тут очень легко они обрабатываются. То есть очень легко. Ну, эти сюда. Этот сюда. Ну вот и все. Как бы все ясно, можно сразу уже розетку ставить. Погода прекраснейшая, сегодня прекраснейшая. Обед вкусный, природа, свежий воздух, просто лепота.